Light is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Друзья, доброе утро всем, кто только к нам присоединился. У нас уже появились гости, которых вы в предыдущей нашей подводке видели. Это директор модельной агенции театр мод Мадина Стайл Мадина Емельянова. Доброе утро. И глава Кировоградской областной общественной организации инвалидов Народной Академии творчества Эльмира небесно Доброе утро. Доброе утро. Наши постоянные гости. Я думаю, что мы, в принципе, без всяких презентаций и досье обойдемся. Перейдем сразу непосредственно к предметному разговору. До Нового года осталось не так много времени. Нам нужно успеть наобщаться еще в этом Просе, году. Просе Пригощайтеся смачною кавою від Нероарома і я таку почну вступ. 16 січня відбудеться фестиваль «Янголятку» для дітей і молоді з обмеженими можливостями. Розкажіть, будь ласка, що це саме буде, звідки виникла ініціатива? Взагалі. Ініціатива дуже давно виникла. Справа в тому, що наша організація постійно їздить на різні на різноманітні фестивалі, але завжди в нас питають: а чому Кіровоград нічого не проводить? Ну ніколи нічого не проводить. Ми їздимо стабільненько в різні місця, навіть селища, які проводять всеукраїнські фестивалі, мають змогу запросити до себе багатьох людей з усієї України і навіть з Росії, там з Польщі. А ми не можемо. І ми вирішили, я звернулася до Мадіни, ми з нею давно вже товаришуємо, і кажу, Мадіна, ну так хочеться, ну хоч щось зробити, зрушити це. Дуже довго мене терзало те, що все-таки зараз ну, така нестабільна ситуація в Україні, і я все ну, вагалася в тому, чи робити, чи, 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 чи не робити. Не робити. Чи Але, Але я зрозуміла, що це потрібно саме і людям таким. ну, а то переселенці, їм потрібна допомога. Але і цих людей, і дітей ну, не можна ну, залишати, Так, да, як то на, фон, на фоні на, проблем да, на фоні проблемкам кому да, пост постійно. Так, Забувається про ці проблеми. Але ж е, в ряди інвалідів додаються люди з того ж самого АТО, ті ж самі переселенці. І, можливо, для когось показати силу духу і те, що життя не закінчується, коли ти. Приврітаєш цю інвалідність, і що можна далі двигатися, і двигатися так стабільненько і про, процвітати, я знаю, що дуже багато людей, які отримали інвалідність у у дорослому віці вони відкривають підкривають в себе якісь таланти, і таланти такі, які процвітають і дають їм заробітки набагато більше, чим вони мали в тому житті, в здоровому. Mm -hmm. Тому я звернулася до Мадіни, і ми довго думали, думали і вирішили зробити такий невеличкий фестиваль на от саме на 16 січня місцевого масштабу Янголядко. І Янголядко це, ну. Він у нас не буде прив'язаний до свят, ні до яких, ні до різдвяних, просто янголятко. <реклевиць> і вже я звернулася, у мене є гарний товариш, він композитор. Олег Стаднік. Я кажу, Олег, так хотілося б пісню під цей фестиваль. Вже в нас є пісня є. Помимо Олега Стадніка, Мадіни Стайл і Народної академії творчества. еще кто-то подключился, легко было найти партнеров и, может быть, ну, спонсоров, естественно, нужно искать? Я хочу сказать, да, в наше время на самом деле это нелегко, потому что для некоторых людей, к сожалению, благотворительность это стало, наверное, как-то уже дефицит благотворительности в наше время. Все на то, на то, но я хочу, как Альмира подчеркнула, я хочу еще раз подчеркнуть, что, да, те же дети-инвалиды, дети этих же людей, которые находятся в АТО. И всем на данный момент нужна психологическая помощь тоже. И вот психологическая помощь в этом и проявляется. Делать благотворительность, делать людям приятное. Нас поддерживает, конечно, Наше мероприятие проходит под э, запитримкой Кировоградской областной державной администрации управления молоди и спорту. Mm -hmm. Молодежный видел Украинской православной церкви, это в лице священника Дионисия. Ну и хочу сказать, что в основном помогают мои друзья. Очень вообще хотелось большую благодарность выразить. Не первый раз помогает мне а, владелица магазина «Штор» Оленик Инна Ивановна. Компания «Лосунка», вацак Приедет также гурт «За край» с Киева. Студия «Елена», которая не в первый раз нас поддерживает. Это талантливый руководитель, у нее очень талантливый дети. Недавно, кстати, у них было пятилетие, Шикарная, шикарный концерт отчетный. Вот. Также нас поддерживает журнал «Ланруш». Есть такая у нас светская львица Ольга Руденко. И многие товарищи мои, просто вы знаете, когда я обращаюсь вот, к многим депутатам, к сожалению, многие отказывают из, из, из этой ситуации. Но мои друзья просто вытаскивают с кармана по 200 гривен зарплаты и дают детям я, на подарок. Я вам хочу говорить. сказать, чем беднее народ, тем, чем больше горя испытывает, они более такие, как в украинской мове, есть такое слово «людянесть». Мне кажется, вот никакими другими словами это слово не заменишь. Як з учасниками? Вони будуть подавати заявки? чи вже є список учасників, які будуть брати участь? Є вже частина. Ми вирішили, що це буде від 6 до 25 років. Є вже частина дітей та молоді, які вже будуть приймати. Але ми відкриті, якщо є бажання у когось із дітей чи молоді до 25 років. Без проблем приймемо до себе. До 16 січня ще є час. А куди їм звертатися? За телефоном? За телефоном, да, 050 744 9105. Это мой непосредственно телефон. На всі питання я відповідаю. Также кто ще захоче присоединиться в помощь? Может, кто-то хочет представить свой талант. Коллективы мы приглашаем с удовольствием. И те люди, которые хотят просто подарить радость и эмоции, эмоции этим детям. А в чем, в чем будет состоять программа фестиваля? Какие-то таланты будут демонстрироваться? Или ну, а, значит, как он будет проходить? Как всегда, ну, это фестиваль красы и таланта. Как всегда, визитка. Про детей будут рассказывать ну, непосредственно ведущие. А затем... Костюмы нам предоставляет Алена Маслова. Новогодние костюмы праздничные для деток и молоди. Вот. Талант. Каждый ребенок, кто-то виршек пишет, потому что у нас еще будут на инвалидных колясках дети, вот они, которые не могут танцевать, да, к сожалению, или что такое показать. Они красиво рисуют. Мы также хотим организовать аукцион для деток чтобы ну, собрать хоть какие-то средства uh -huh. на лечение, на поддержку, ну, на нужды. Тем более, это будет получаться так, что они сами себе зарабатывают. И, да. и аукцион это, наверное, наше оптимальный, время, оптимальный наше формат. В наше время, к сожалению, без этого никак. Все зарабатывают дети себе сами родители, потому что... Это дети будут с Кировограда или из области? Из области. -то. То -то с Кировоградской да. области. А есть планы делать что-то в масштабе всеукраинском? А в марте месяце мы будем проводить всеукраинский конкурс для детей с умноженными возможностями. Он будет, будет в такого же формате или будете как-то расширяться? Нет, это будет расширенный формат, Там программа будет совершенно другая. То есть будут хорошие подарки детям, концертная программа совершенно другая, но совершенно другой уровень. Будет, я так понимаю, такая небольшая разминка да, перед, перед березнем. Тобто, зараз... Формат обласний, потім може бути на всеукраїнський розширюватися. Да. Ну і там нам буде допомагати людина, яка проводила вже неодноразово це в Донецькій, в Донецьку е е такі фестивалі. нам така краса без обмежень, і наші дівчата з Кіровоградщини там приймали також участь. І, і ця людина пам'ятає наших дівчат кіровоградських, кажуть, вас да, да я пам'ятаю. Мірні без добрих людей, скажем так. Это очень хорошо. Еще раз, 16 января, января, уже 2015 года, вы видите, мы уже забегаем немножечко в Новый год. 15.00. В 15.00. 15.00 в да, ресторане это... «Парадис». В ресторане «Парадис». Знаменитый ресторан. Я вот буквально в пятницу там был. Замечательная атмосфера, замечательный персонал, замечательное руководство, которое всегда идет навстречу, в том числе и во всяких благотворительных... Как всегда благотворительных. У нас будет замечательная ведущая Мария Мельник, которая мы без нее всегда как без рук. Ждем вас всех уже в новом году. Огромное спасибо. У нас сегодня на нашей первой гостевой площадке были Мадина Емельянова и Эльмира Небесная, организаторы областного фестиваля Янгалятка. В этот раз это был, будет фестиваль Янгалятка, а на следующих наших гостевых площадках уже в новом году что-нибудь новое, я думаю, что вы придумаете. Мы обязательно об этом поговорим. У нас сейчас много-много-много всего. Мы С Наступающим вас Новым и Годом. И в реализации всех планов и еды уже в новом уроке вам. Спасибо огромное. Друзья, мы вернемся после небольшой рекламной паузы. Не переключайтесь.